всех приветствую. Немного приболел, растянул ногу, сухожилие. Но продолжаю работать, в плане работать консультирую людей. Обратились ко мне люди, купили они камин и, как всегда, попытались сами что-то сделать. Поехали в эпицентр, стандартная ситуация, купили 200-ю трубу, версия люкс, толщиной стали 0,6-0,5 миллиметров. Ну, а мы знаем, сталь там, возможно, 201. Ну и начали ваять, что-то там не получается. В итоге обратились ко мне. Я начинаю разрабатывать схему, начинаю консультировать и даю, как всегда, свои советы и рекомендации. Поехали! Итак, друзья, поехали. Пробегимся, как говорится, по основным моментам, на что нужно обратить внимание. Это что касается каминной топки. Потому что касается твердотопливного котла, ну, там немножко другое. Первое. Это толщина и марка стали. С этого и нужно начинать. Вот этот дымоход, который купили заказчики, ну, он разве что годится для газового котла. Толщина 1 мм, то, что я рекомендую. Марки стали аустенитные, обязательно аустенитные. 316, 321 или 304. Труба, вы, наверное, знаете, я использую внутреннюю трубу заводскую, сертифицированную. А кожух и утеплитель я уже подгоняю, там сложные детали, это я уже сам все варю. Труба должна быть сваренная, на мой взгляд, роботом, тик-сваркой, обязательно с присадкой. Должна иметь раструб и прокатанный зигбордик. Как я отношусь к сварке лазерной, пока что не могу ничего сказать. Есть уже информация, что были случаи, когда раскрывалась она от высоких температур. Потому тик-сварка, сваренная роботом с присадкой, ну это самая оптимальная. Раструб. Что касается раструба, какого он размера, и каждый завод делает по-разному, то есть это расстояние, на какое входит труба. У кого-то он 100 мм, у кого-то он 70, у кого-то 60. Но смотря какой завод. Чем больше, я скажу вам, нахлест вот этот, тем лучше. Потом, подключение деталей по конденсату или по дыму. И тут много факторов, и Дима Михайлов не раз уже об этом говорил, у него были случаи, когда все-таки из подстыков пробегал конденсат в тот момент, когда топка переходит в экономный режим, или человек начинает душить заслонками. И тут много факторов. Это и сырые дрова могут быть, и очень холодное помещение, я вот замечаю. Да, все-таки из подстыков, ну основной стояк однозначно у нас по конденсату. Но все-таки из подстыков у нас может выходить нехорошая жидкость, вонючая, криозотная. Потому лучше все-таки, да, приходим к тому, что все-таки даже подключение лучше подключать по конденсату. И потому нужен точный внутренний диаметр топки. Здесь на топке заслонка. Заслонки стандартной встроенной чугунной не было, и потому по инструкции должна быть заслонка. По инструкции камина она должна быть, потому делаем заслонку. Длина ручки чисто под заказчика делается, чтобы выйти за конструктив декоративной обшивки. Чтобы она и не слишком торчала, и была оптимально удобная, вот так. Здесь дымоход проходит внутри помещения. Где переходить на сэндвич? Такой вопрос. Он
актуален. То есть я считаю, как только мы начинаем что-то проходить, перекрытие, стену, перегородку, все, перед этим моментом мы сразу же уже должны перейти на сэндвич. И первая деталь, то, что я рекомендую, сэндвич деталь, это с утеплителем силикат кальция. Потому что базальт, по моим наблюдениям, на этих участках все-таки спекается. Спекается он почему? Потому что у топки в момент активного горения, и если топится твердыми породами дерева, то температура может доходить до 900 градусов. Здесь уже базальты не выдерживают. Потому силикат кальция, керамическое одеяло, оно погасит этот тепловой удар. А дальше мы уже можем перейти на сэндвич утеплитель базальт. Базальт обязательно 50 мм, как и силикат кальция 50 мм. Узлы проходов деревянных конструкций, нормы отступов многие знают, пожарные отступы там 40 сантиметров. Ну, я всегда говорю, ну хотя бы 20 сантиметров до деревянных конструкций от сэндвича при утеплителе 50 миллиметров. Хотя бы 20 сантиметров. Не обязательно чем-то обматывать. Да, может быть просто воздушное пространство. Ну, это так, мое мнение. Что касается кожуха дымохода. Ну, как все знают, я использую алюмоцинк Люксембург, я использую 430-ю зеркальную сталь, я использую 304-ю матовую зеркальную. Но конус, верхний конус, у нас обязательно нержавейка в нержавейке. Даже при алюмоцинке это 316 или 304 сталь, потому что конус, он должен быть утепленный. И он на себя возьмет весь негатив выхлопных газов. Чем закончить дымоход? Закончить дымоход на каминную топку все-таки лучше колпаком. Дымоходным колпаком на 4 высоких ножках с зазором равным диаметру разветривания. Когда-то в свое время инженер читал статью, просчитывал, что колпак, который посаженный ниже этого уровня, он снижает тягу в дымоходе на 15%. Смещение дымохода допускается 1,45 градусов. Небольшое смещение. И именно это касается топки. Применять ли сталь 0,8 мм? Нет, здесь, если бы это был твердотопливный котел, я бы сказал, да, аустенитные стали толщиной 0,8, но здесь все-таки камин, и потому сталь, я считаю, 1 мм. Когда чистить дымоход? Дымоход чистить один раз в год, и в данной схеме дымохода, то есть мы здесь, у нас не будет отдельного тройника, чтобы осматривать на чердаке. У нас будет одно смещение, и там тройник будет ставиться на уровне локтевого сустава человека. Вот я стою, и этот тройник будет служить для чистки дымохода. Как вверх мы сможем загнать ёршик, так и вниз, при этом не вылазя на кровлю. Сейчас существует система конструкций гибких вот этих вот планок, куда прикручивается ёршик. Или я вот сам, например, делал из металлопластиковой трубы. Таким образом, мы, не вылазя на кровлю, сможем почистить дымоход, опустив ёршик как вниз, так и вверх. Так, ну вот они, наверное, основные моменты, которым я уделил внимание. И сейчас я вот разрабатываю схемку по данному дымоходу. И сразу же обращаю внимание на те моменты. Кровля. Если ставить крызу или фирменный мастерфлэш.
Если кровля все-таки волновая, и это шифер или андолин, и если у нас до конька далеко, то я все-таки рекомендую поставить фирменный мастер флэш. И если у нас конек рядом, то можем поставить крызу под угол данной кровли, чтобы загнать верхнюю часть крызы под конек. Главный момент. Или конек загнать на крызу. Площадка. Да, если у нас нет отдельного тройника в стороне, а у нас это все опирается на топку, то разгрузочную платформу в данной ситуации нужно поставить. И нужно ее поставить, вот в данном ситуации я ее буду ставить на плиту перекрытия. Здесь плита перекрытия железобетонная. И чтобы разгрузить вес дымохода, и чтобы вес дымохода не давил на топку, мы ставим разгрузочную платформу, которая разгрузит вес дымохода. Ну вот они основные моменты, на которые бы я хотел обратить внимание. И это часто задаваемые вопросы при консультации. Я всегда и при расчетах я всегда на вот эти моменты обращаю внимание. Ну, кому-то информация будет полезна. Всем пока.